Мы едем в Одессу. Так что 4-й влог будет посвящен Одессе. Приехали отдыхать. Какая лестница жесткая. Что ты хотела? Жалко, что я не курю. Я бы сидела и курила. Это не жук. Это жук. Это не. Надеюсь, мы едем не с ними. Наше приключение начинается. Мы едем в Одессу. Так что 4-й влог будет посвящен Одессе. А? Да я вот разговариваю с телефоном. Нормально. Да, все. Малой спрашивает, пап, мы через Чернобыль будем ехать? Мы прибыли. Юху. Это как Лиза говорит о том, что нам нужно вырабатывать одесский... Нет, это я говорю, что надо вырабатывать одесский язык. А Лиза говорит, где его надо тренировать? На привозе. На где? На природе? На привозе. Они же так разговаривают. Теперь нужно разговаривать так. Мы в Одессе. Мы приехали отдыхать. Что мы не с ним? В смысле, вы не со мной? Вы приехали со мной. Видишь, у меня уже получается разговаривать по-одесски. Ты просто разговариваешь, как один мой знакомый. Он с Одессы? Нет. Нет? Нет, я так и подумала. Один Серега идет такой серьезный. Как телохранитель. Такой черные очки такой. Ту-ду-ду. Здесь. Там ствол? Да. Хорош. Калаш там, да? Только его собрать. На супер мелкие запчасти разобраны. Там маленькая отверточка. Да. Звоню президенту. Что говорит? Ага. Да нет, это один. А ты какому именно? Ты этому Зеленскому, что ли? Нет, Трампу. Он на русском с тобой? Конечно. Я составил его. Ты учил его, да, Ну языку? что, сидишь? Может, пиво купить пока? Сходи, купи мне пиво. Ну, 0,5. Ну, сходи. Ну, мне просто впадло вставать. Вот, здесь. Он уже выяснил, уже знает, где. Либо боярышник в аптеке. Ладно, мама. Что там, мама? Вези меня. Ну что вы уже успели посмотреть, где мама тебя уже Все, с вокзала? мы успели увидеть все. Церковь такая большая, прикольная. Сейчас покажу. Вон. Какая красивая. Мы тут, а нам и сюда. Ну, нормально. Поводы. Не Сусанин, а поводы. О, так это церковь, в которой мы только что... Или нет? Вот здесь, кстати, Или это еще одна? вот в одном этом. Это, наверное, еще одна. Там была такая немножко победная. Не, она была как раз такая, ну, типа... Видно, да, что туристы сразу с телефонами снимают фотку. Ну, дома прикольные стали. А видно, что мы местные, что нам... Да, такие... Серега такой с чемоданом. Всегда ходит и гуляет с чемоданом. Ну, вдруг переодеться там или еще что-то. Там мобила у меня лежит моя, да? Ты видео снимаешь? Вика история. Вика тоже блогером стала. Мы идем уже долго. Ну, не так долго, конечно. Не, мы идем минут 10, наверное, где-то. Ну, где-то так, да. Минут 10 идем. Мы сейчас вышли с вокзала, зашли в МАК, немножко выпили кофе, сейчас идем перекусили немного. Положим свои вещи, думаем, переоденемся и сразу же пойдем на море. Да? План, в принципе, такой примерно. Ух ты, какой дом. Или что это? Такое готическое что-то. Нифига. Красиво. Ах ты, успела. Что? Белый жук. Белый жук или сейчас тут? Ну, есть игра такая, когда видишь Volkswagen Жук, подбегаешь, кричишь
цвет машины и бьешь в плечо со словами там такой-то, такой-то джук, в плечо стук. Какой этаж? Второй, как тебе? Ого, какая лестница жесткая. Она железная. Что там все? Нет. Мы на месте. Здравствуйте. Ого, а тут круто. Круто. Мяу. Котяра. Блин, а я хотела. О, вон котяра. Что ты хотела? Жалко, что я не курю. Я бы сидела и курила, и пила Здесь. кофе. Ну, мы можем начать. Да, ну тут реально такой балкон, и вообще так классно, что можно начать просто курить. Ради этого, да. Дружок, а реально, как ты туда залез? Так медленно двигается. Не знаю, видно или нет. Юпу! Офигенно. Море. Класс. Блин, у меня до сих пор в голове не укладывается. Одесса как прекрасная, так и ужасная. Как есть красивые места, так есть... Опять жук? Где? Я снимаю видео, я отвлекаюсь, я не вижу этих жуков. Вика пока ведет. У тебя уже 2 на счету, да? Вечно меня перебивает. Первое, то, что я не договорил. Я до сих пор не верю, что мы на море идем. Не верится мне. Это не жук. Это жук. Это нет. Нет, это Nissan. Это Nissan Juke. Это Nissan Micro. Опять меня перебивают. А вон еще, смотри, на той стороне один Nissan. В общем, вторая мысль, которую я говорил, не договорил. В Одессе как есть прекрасные места, так есть и ужасные. Ну реально, вот эти крыши, ты видела? Какие крыши? Ну вот там, да, с одной стороны и с другой стороны. Там ну реально бомжатина, просто жутко. Такое разрушенное, видно, его даже не собираются возобновлять. Хотя самый центр. Чё-чё? Может быть, говорю, самый центр, и там бомжи прям живут. Мы Да. когда были в прошлый Ну, раз, как-то так они было. там оттуда прям вылазили. Такие, Да. знаешь, ты идешь, как будто какой-то постапокалипсис, Да. и какие-то эти зомби такие Зомбаки. выходят. Ночью страшно будет ходить, да? Так это мы днем шли. Вот. Ну, короче. Ну, А помнишь, в там, целом, когда в общем, как красиво, прошлый так и раз страшно мы здесь. ходили, и там Авария, что, где? На пирсе. На пирсе? Ну, оно бывает показывают, типа, какой-то ДТП или типа, да, типа такой фигни, но там на самом деле бывает ничего нет. Там. А, может быть, кто-то утонул. Ну, я же за это и говорю. Да. Сейчас придем. Да, ну на 2 ГИС, да, есть обозначают места, типа, когда авария или еще что-то. И вот мы сейчас смотрим на карту, и много очень обозначений, что что-то случилось. В общем, будет дождец, 100%. Да там даже думать ничего не надо, вон тучи. Не, вот в море купаться в дождь, это классно. Что-то я не хочу купаться. Блин, красивенько. Да, что-то Это как-то, холодно. скажи, прохладно, не тянет. Где? Где? В смысле? 4 ты проходишь. Вика, это не считается. Это считается. Где? А! Ведуны. Видите нас, ведуны? Блин, набережная прикольная очень. Такая необычная. Сколько у меня будет этих записей, когда я вас со спины иду снимаю? Ну, набережная красивая. Уже море бешеное, да. Ой, вот я за вот эту террасу сегодня еще читал. Тут миленько. Ну, посмотрите. Пока ты показываешь только на меня. Дальше, чуть дальше. Ну, реально мило. Очень мило и красиво. О, а вот и пляж. Нет, это не пляж. Это, Дальше. это бетонный пляж. Дальше, дальше. Ребята, мы такие одесситы, мы такие вам скажем, что куда. Молодец, получился акцент. А вот, Все, вот и пляж. вот мы. Почему я включил камеру и ты перестал говорить с одесским Еще пару акцентом? бокальчиков, и я уже буду только на нем говорить. Конечно, мы будем купаться, что делать? Мы А? же на море Сережа, приехали. Ты хотел купаться в сентябре, помнишь? Да, хотел. Рвался. А мне казалось, тогда теплее было. Или можем как-то